Романе, і 110-та бригада. Вона таке враження влаштувала полювання на сушки окупантів, тому що загалом збито вже 6 цих машин повітряних за 2 тижні, 5, яких точно на рахунку 110-ї бригади. Полескадрилі. Іскадриля 12 самолітів, вже полескадрілля росіян по 125 25 Понятно, у них там до двох сотень може бути. До двох, тому що там плюс-мінус, мінус, мабуть, десь від 150 до двох сотень. Может быть, часть из них просто не в рабочем состоянии, используются как доноры, авроры так называемые Но тем не менее, они видны на снимках, их можно просчитать, единственное, что они не летают Потому будет чуть больше полутора сотен у них еще есть И с такими темпами, ну, за год, наверное, можно будет как минимум переполовинить российский парк именно штурмовиков Довольно-таки опасная машина мы сами ею пользуемся, неплохо себя показала для выполнения боевых задач по работе в режиме штурмовой авиации по земле. Потому для нас очень важно уничтожать именно сами, ну, во-первых, и самолеты, и летный состав. Летный состав после катапультирования Очень довго не приступає, тому ж ніколи не приступає больше до виконання бойових задач. пан Роман. Якщо брати по лінії бойового зіткнення, Олександр Сирський каже наступне: що ворог зав'яз в вуличних боях в районі Вовч Вовчанська. А що кажуть наші бійці окремо і третя штурмова? Що вони проводять успішні атаки з деокупації окремих ділянок міста, як і липці, так і Вовчанська. На вашу думку, яка перспектива далі розвитку подій в цьому напрямку? Особливо, что говорить про спробы, або не вдали, спробы наскоком взять Ну дело в том, что любые э, городские бои они очень долгие, повред. То есть э, идет борьба за каждую позицию, позиции может являться дом, э, какая-то усадьба, частный дом, какой-то подвал. То есть э, по -по каждая из э, в, в городе любая бетонная конструкция, она может быть позицией. И, естественно, движение очень медленное по скорости, но очень кровавое в городских боях. Почему и по большому счету есть смысл, допустим, полностью выводить гражданских, гражданское население и или окружать город, или вот как россияне делают, они просто его бомбят, то есть срывают в ноль. Мы уже неоднократно видели, как они к этому относятся. Но вот сейчас, после того, как втянулись в бои, у россиян есть проблема по, по работе по Волчанску дальними средствами поражения. Они боятся попасть по своим. Потому вот эти бои, они, конечно, будут долгими, еще раз повторюсь, долгими и кровавыми. Оптимальный вариант для нас это его обойти по флангам Волчанска при принятии решения на выход на границу. Если оно будет принято, это то очень важно, потому что не всегда это нужно. Если у нас сейчас лучшие позиции для обороны, то нет смысла, допустим, выходить на границу на данном этапе. Mm -hmm. Нет смысла рисковать жизнями наших солдат. Оптимальный вариант: у нас по, восточному, по восточной границе держать оборону. Наступать лучше по южному флангу, то есть мы это уже видим в сторону Крыма. Потому здесь, по, восто... по востоку, по северной границе нужно определять э, исходя, э, действия наши, исходя из э, сложившейся ситуации. Еще раз повторюсь, не всегда нужно, допустим, там 3, 5, 10 километров э, территории освобождать, э, дойдя до, до границы, но ну, и не имея там или потеряв определенные оборонительные преимущества. Почему? Потому что линия, линия обороны – отрывается не по линии границы и не вдоль. Линии обороны отрываются по лучшим для обороны в основном высотам или пользуясь определенными географическими преимуществами. Пане Романе, і ввечері 23 травня до Білорусі прилетів диктатор Путін до невизнаного президента Білорусі Лукашенка. На відео видно, як він спускався, по трапу, але такий от загороджений трап повністю з броньованого скла кажуть, що він прибув до Білорусі, аби вмовляти Лукашенка брати участь в навчанні з використання нестратегічної ядерної зброї. Загалом наскільки можна зважати і розцінювати на цей візит? Чи це черговий процес? просто прилет двух диктаторов и ничего важного. Ну, скорее всего, этот визит уже после поездки в СИ, то есть были согласованы некоторые действия, в том числе и на Западном фронте этого уже объединенного государства, если так можно сказать. Китай практически поглотил Россию, это уже видно, Северную Корею, по Ирану имеет свои виды. То есть ось зла она уже формализируется, и, естественно, туда надо затянуть, в том числе и у Лукашенко. У Лукашенко есть свои э, связи с Си Цзиньпинем, потому скорее всего, после поездки в Си, э, Путин сейчас, э, сейчас у Лукашенко согласовывают э, те приказы, которые одному и другому э, дал Си Цзиньпинь. Все действия сейчас конкретно контролируются Китаем действия России, действия Беларуси в том числе, потому возможен такой вариант, что Лукашенко ну, в информационном плане, так это точно, присоединится к этой ядерной дубинке. Китаю очень важно сейчас создать, вернее, увеличить давление на Европу, на страны НАТО, для того, чтобы, может быть, есть такая тоже информация, может быть, напасть на, на Тайвань. То есть, для него важно, как раз, исходя из военной логики, растянуть по фронту силы противника. Вот он будет пытаться это сделать с помощью уже лукашенковского оккупационного режима Беларуси. Нагадаю нашим глядачам, що ми продовжуємо збір. Ось QR-код. Будь ласка, на дрони. Це річ, яка рятує життя, допомагає нашим героям, бійцям, хлопцям та дівчатам. І окрім того, допомагає нищити ворога і, звичайно ж, нищити техніку. Незамінна річ на фронті. Давайте допоможемо Долучайтеся, хто скільки зможе. Не потрібно величезні суми. Замість кави, замість якогось ранкового круасана, ви можете допомогти нашим бійцям. Пане Романе, продовжуємо далі. Ви згадали про Таювання. От власне Global Press вчора писала. Видання, що на початку червня може Китай розпочати війну проти Тайваню, і зараз от проходять навчання навколо Тайваню. Тайван зараз півночі підіймав авіацію, всі війська в повній бойовій готовності. Це чергове таке коло ескалації, чи справді можна очікувати якихось військових дій, тому що Китай, який завжди послідовний, так не робить ніяких різких рухів і території охоплює економічним тиском, чи можна справді вважати, що тут вийде інакше? Можно. Дело в том, что ну, задействовано очень много сил, средств сейчас в районе Тайваня китайских. Всех и подводных, надводных, воздушных, ракетных. То есть идет подготовка к действиям, но она всегда идет. Дело в том, что при постановке задачи, допустим, на выполнение боевых задач, даже в режиме об учении всегда прорабатываются военные компоненты. А же сама россияне напали на украину в 22 году уже под видом учений, то есть они сначала под видом учений полгода перебрасывали войска, рас, располагали вдоль линии границы, а потом напали. Та же самая картина может в любой момент из любые учения могут стать началом к вторжению. Поэтому Тайваню сейчас надо, конечно, быть очень очень аккуратным не хватает Тайваню нашей поддержки. Это, это большой, это такой э, большой булыжник в огород нашего МИДа и канцелярии. Тайваню, Тайваню нужна поддержка сейчас, э, и украинская в том числе. Была там э, украинская делегация, э, но не связанная с правительством. То есть э, все-таки поддержали Лая Ценде, поздравили его с выбором. Это демократический выбор. Китайського народу, Китайської Республіки Тайвань і е, е, хоча б в такому е, в ключі е, в Лайценде увіділи поддержку е, України пане Романе. В Німеччині е, розкритикували канцлера Олова Шольца е, в Бундестазі. Е, е, хто це зробив? Це Марі Агнеш Штарк Цимерман. Головна кандидатка від вільної демократичної партії Німеччини на майбутніх виборах вона каже: наступне: що, попри те, що Німеччина достатньо більше допомагає, ніж інші країни європейські Україні, все рівно шольц себе будує такого лідера миру, поміркованості, і також вона дорікнула особливо Франції, сказавши, що. Мовляв, не сходяться в, від Парижа заяви і безпосередні діяння. Тобто вони більше говорять, а менше роблять. І то, загалом, якщо подивитися на рейтинг, ну не рейтинг а список країн, які нам допомагають, то Франція далеко не в фаворитах. Да, основна, це все таки Гірманія. якщо смотреть по Європі, Германія нам допомагає очень сильно і очень много. Как бы... Мы на Шольца не обижались. По Таурусам там есть некоторые политические сейчас моменты перед выборами в Европарламент. Выборы в Европарламент очень важны для нас в том числе. То есть в парламент должны зайти люди от фракций, которые поддерживают Украину. И нам сейчас на данный момент надо с пониманием относиться и к риторике и государств, и политиков, которые нас поддерживают, они им приходится лавировать. А лавировать перед выборами для того, чтобы создать большую коалицию в Европарламенте тех, кто поддерживает Украину. Потому можно их это простить, но 6-9 июня, по-моему, 6 по 9 июня будут выборы Европарламента. После этого уже можно будет э, другую риторику услышать. Я думаю, и не только слова, еще и дела в том числе. Французы нам помогают. Иногда в закрытом режиме э, мы видим их помощь, э, которая заходит вместе, и, и заходит вместе с поддержкой э, техники. То есть заходят и инструктора, заходят и сопроводиловка определенная, то есть обучают наших э, ребят. Да только скалку чего стоит, потому что тоже с пониманием будем относиться к франции хотя как раз французы могли бы намного больше помогать если, если с точки зрения технической помощи однозначно больше почему потому что эта страна полностью самодостаточная в оборонном плане плюс после того как россияне их выдавили из Сахеля из центральной африки они потеряли несколько стран буквально начиная от нигера Мали, Заканчивал сейчас Буркина-Фасо, они потеряли тоже влияние. цар само собой, оттуда с Центральной Африканской Республики они были выдавлены. Они, у них большие потери в экономике по, это, по, этому, по этой части, потому как раз бы французы могли бы, ну, если так по-военному сказать, отыграться на россиянах на нашем поле боя. Я думаю, к этому все и идет. Просто впереди еще для Франции чуть да, больше по времени полоса такой неопределенности это и выборы в Европарламент дальше э, спортивное мероприятие вплоть до э, Олимпиады. Вот после Олимпиады французской э, можно будет э, уже тоже увидим э, действия французов по нашей помощи. надо отыграть Олимпиаду, а сейчас уже видно. Э, кстати, риторика вот э, Макрон уже четко э, показал э, Путинскую морду лица. Э, он уже понял, что все эти приглашения к мирному какому-то э, мирной инициативе во время Олимпиады уперлись в, э, в, в путинские э, хотелки э, по капитуляции Украины. И уже э, Макрон четко сказал, что Путин мириться не хочет. То есть уже никакого, э, никаких предложений по мирным каким-то инициативам на Олимпиаду уже не будет. Потому можно закопать эту тему и больше ее не поднимать.